Уважаемые представители бизнеса, уважаемые представители частных юридических компаний, государственных контролирующих органов, представители общественности, средства массовой информации. Сегодня мы, во-первых, хочу поприветствовать и поблагодарить за то, что вы пришли, поблагодарить за проявленный интерес к нашему мероприятию. Возможно, мы повторяем сейчас путь в Польше и реально действующие общественные организации берут свои руки рычаги управления процессами развития бизнеса инициативы. Возможно, впервые в Украине общественные организации активно помогают общественным организациям, активно помогает большое количество людей из бизнеса, депутатов разных уровней, в том числе группа депутатов из Верховного Совета. Конференц-зал Агентства на сегодняшний день служит визит карточки десяткам бизнесменов Черкасской и Черкасской области. Мы активно готовы и берем и можем способны взять в то социально ответственные бизнес-проекты, принять наши предложения и начать реально что-то делать в этом направлении. Не тільки на мою думку, причини побутової і загальносуспільної корупції, це низький рівень, ну я вважаю, низький рівень правової освіти громадян, а також підготовки юридичних кадрів, якщо це великі корпорації. Низький рівень заробітних плат, але, але це повинно бути разом з менталітетом, з свідомістю людини, з її... Освітою з її е, мотивацією по життю Но не потрібно забувати, що є палка в концах, що є е, кримінальна відповідальність, як і той особи, яка бере хабар або якусь приймає пропозицію, також і той, яка хоче скористатися е, цим слабкістю посадової особи. Значит, я хочу сказати, що корупція у нас серед чиновників, тому що у нас безнаказаність. Кожен чиновник бере взятки. делает правонарушения именно потому, что он знает, что ему за это ничего не будет. И первый у нас самый коррумпированный орган, и, и все это происходит, и все это происходит именно потому, что самый коррумпированный орган у нас это прокуратура, наша прокуратура. Вот самая большая коррупция у нас в прокуратуре. Я считаю так, что не смог прокурор области за полгода навести порядок, значит отставку прокурора и всех его заступников. Мы уже неоднократно говорили и заявления делали и официальные. И президенту писали, и прокурору области, и генеральному прокурору, именно про преступления совершенных именно областной прокуратурой. Реакция реакции ноль. И по телевизору показывали. И по телевизору показывали. И открытые зверны не были. Вот вы, только по закону про прокуратуру должны были в течение трех дней открыть криминальное дело, требуя возбуждения уголовных дел именно против сотрудников областной прокуратуры, которые именно покрывают преступников. Значить, що стосується взаємодії, проблем, які наболіли, це в контексті взаємодії правоохоронних органів і бізнесу, да? я так розумію, основний Само, так. перешкоди, корупційна складова і таке інше, все це озвучено було. Не хотів би інформувати вас про проблеми законодавчі і про ті звужені повноваження, які ми зараз маємо, тобто органи прокуратури. Я хотів би построїти, верніше поінформувати вас всіх. Ну через призму взаємодії в першу чергу і озвучити в першу чергу які форми реалізації у прокуратури на даний час є тих проблем і через призму э, застосування законодавчих змін і діючого законодавства значить дві форми реалізації. Перше це представництво інтересів держави і громадянина в суді. Тобто, ми зараз не здійснюємо наглядові перевірки. Ми тільки звертаємося з позовами до суду в інтересах громадян і держави. У разі якщо органи державної влади, органи місцевого самоврядування і інші посадовці не належно виконують обов'язки або не виконують, але по закону вони захищати інтереси держави. Тоді ми можемо звертатися до суду. Ми зараз всі представляємо тут громадські організації, які займаються проблематикою підприємництва. Один із основних питань підприємництва – це регуляторна середа. Это закон, э, закон Украины, это засады державной регуляторной политики. К когда мы делаем анализ регуляторных актов, принимаемые особенно органами местного самоуправления, очень часто мы видим несоответствие этих принимаемых законодательных актов. Меня зовут Сергей Гартингер, управляющий партнер юридической компании ОБС Групп. И основная специфика наша, это мы занимаемся антирейдерскими захватами. По сути, когда у кого-то малого, среднего бизнеса отбирают бизнес, недвижимость или актив, мы всегда отбиваем такой рейдерский захват. В 100% случаев там замешана власть. В 100. Либо же там они прямые заказчики, либо же они исполнители. В контексте сегодняшней встречи, конечно, хотел бы что отметить, что озвучено такие два направления это барьеры для бизнеса как э, так сказать тема круглого стола и второе создание эффективной платформы часть вопросов или может быть некоторые вещи могут упираться в Киев вот, потому что некоторые вещи они не замыкаются на региональном уровне вот. поэтому здесь конечно ваша поддержка депутатская может оказать содействие это маленькая ремарка вы правильно заметили что очень много вопросов, которые решаются в Киеве. Вот с этой целью непосредственно в 2014 году в декабре месяце было создано администрационное депутатское объединение депутатских контроль, куда вошло 27 депутатов Верховной Рады. И цель их была одна, как говорится, нацелена на то, чтобы бороться и противодействовать коррупции в высших эшелонах власти, и в том числе, как говорится, и на местах. Для того, чтобы на местах эту работу осуществляли, открыли всем представительств общественных организаций государственной контроли. Вот мы для этого здесь собрались с вами, для того, чтобы непосредственно помешать и разрушить эти все схемы, которые мешают развиваться непосредственно в нашей стране. Как бы это ни, как говорится, пафосно звучало, но и действительно это так и есть. То я хочу сказать, что, возможно, это мысль не но мы живем В Україні ми живемо по тим законам, який у нас е, приймається Верховною Радою, Кабінетом Міністрів і президентів. На жаль, е, тут дуже-дуже мало що ми зможемо в цьому НАТО напрямку зробити, тому що необхідно, щоб і податковий кодекс змінювався в Верховній Раді, закон про прокуратуру повинен змінюватись в Верховній Раді. Тут відповідальність і громадян, і чиновників воно все повинно прописуватись в Верховній Раді. На сегодняшний день запрещены все проверки э, субъектов малого и среднего бизнеса, запрещены. Вы можете не улыбаться. И меня вот Сука. самое больше смущает, что все говорят о коррупции, говорят о том, что наше подразделение, ну я так скажу, не голословно, если без статистики, без ничего, только в прошлом году с помощью, опять же, прокуратуры, которая нас поддерживает во всех этих фактах, нами было задокументировано и привлечено к уголовной ответственности в нашей области порядка 27 чиновников высших, в том числе и на наиболее высших эшелонов нашего региона, ну, на нашем региональном уровне. если государство и наши там не будет у наших там правительства, президента не, не, будет, скажем так, воли к этому закрыть глаза и не слушать, что надо поднять заработную плату. И только тогда, когда поднимается заработная плата, можно спросить с этого чиновника. Любой чиновник, которого вы сейчас скажете, я ту уволят. Я думаю, человек 30 сами встанут и пойдут, скажут, знаете, ваши документы, и на их место будет тяжело найти людей. Вот и все. Если государство не будет об этом думать, а я вижу, что оно думает, только боится сказать, что людям, наверное, что чиновникам надо платить достойную заработную плату. Это должна быть люди, которые там выше среднего образования, выше среднего уровня развития. Мы видим, что в нынешних условиях экономических малый и средний бизнес у нас ну, не просто практически не выживает, а он фактически уничтожается, уничтожается властью. мне так кажется, по крайней мере, что мы уже объединились и готовы практически что-либо делать. У каждого есть свои наработки и так далее. Как сказал Андрей Крылов, мы предлагаем рычаг. У нас есть рычаг, у нас есть депутаты. Собственно говоря, когда я говорил, что депутат это менеджер, это я говорил даже не своими словами, это я говорил словами того депутата, тех депутатов, которым не говорили. Говорит, Евгений, мы уже давно знакомы, почему-то не пользуются нашим ресурсом. Значит, уважаемые коллеги, присутствующие э, здесь за круглым столом нашим, значит, у меня такое к вам предложение, ко всем. Каждый из вас профессионал своей отрасли. Внимательно придя, как говорится, домой, успокоившись после нашего этого заседания, продумайте, что он непосредственно мешает вам, как бизнесменам, как, допустим, чиновников разного рана, разных учреждений, ведомств, что мешает выполнять свою служебную деятельность, я имею в виду на законодательном уровне, где нестыковки идут закона, потому что иногда у нас есть одни законы, которые противоречат другим, а в этих вопросах может разбираться только специалист, который узкой направленности имеет. Поэтому такая просьба. Пожалуйста, посмотрите, что конкретно мешает вам выполнять ваши функциональные обязанности или мешает развитию бизнеса. И э, немного... Кратко изложить это и, если вас это не затруднит, дать нам вашу информацию. Мы это обобщим все и с помощью, как мы уже говорим, наших инструментов. А наш инструмент это непосредственно депутаты Верховной Рады. Вот попытаемся это на законодательном уровне закрепить для того, чтобы, как говорится, облегчить наши вот эти все моменты жизнедеятельности, которые нам мешают жить.